нравится, когда ты улыбаешься. Мне нравится, что ты не обижаешься. Мне хочется, так хочется помочь тебя. Ты знаешь, что подкалываю тебя, любя. Мы любим говорить ни о чем по ночам. И любим просыпаться в обед по утрам. По улицам гулять, просто так выключать. Обзывать друг друга, а потом убегать. Но убежать от дружбы с тобой нам нельзя. Тебя насквозь, словно доктор Стрэндж, и качает твое тело, будто доктор Дре. И мы зависаем каждый новый день, так что скоро будет нужен доктор мне. Это мой секрет, это касается нас двух. Я толкаю бас, и ты прибавляешь звук. Послушай, дорогой, я 8 лет терпела, но жить с тобой слишком непросто. Добро пожаловать в чудесный мир. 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 Этот чудесный мир зовется творчеством, и каждый метр тут наполнен волшебством. Легко ты сможешь тут воплотить свои идеи. Чего ты ждешь, дружок? Начинай скорее, главное верить, что все получится, и тебя озарят вдохновение лучики. Главное не переставать мечтать, ведь это так просто взять и творить начать. Ты в жизнь свою пусти немножко волшебства. Зачем тебе говорить, как есть? Мне очень стыдно за эту слабость. Скажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобой бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. Этой ночью из дома тебе я сбегу. И поверь, ты захочешь, и поверь, я смогу. Будь готов и уверен, что сегодня ты мой. Я серьезно намерен нарушить покой. Где-то там давным-давно, но прямо давным-давно жили, были благородные и дружные брат с сестрой. За сим отклоняюсь. Боже, скорей! Дворецкий кличет, мол, зайдите на трон. Команда марша, и я уже бегу с вилкою и ножом. Буржуа, мой братец великолепный, просто милые аристократы. О да, а ну склоните спины, вы все простолюдины. Сейчас я вам покажу, где вы неправы. Стойка, стойка, альфа-сестренка, ведь недостатки личное их право. Да, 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 хорошо, хорошо. Зъеребенился наш петушок. Боже, как ты бесишь, как же раздражаешь ты.